заказал решетку тигриной морды, так как матушка делает дом новый себе, обустраивает его дачный. И стал вопрос о решетке на камин. Что дверцы делать, решеточку. Вот. И мы с братом решили подарить, заказать ей вот такую вот решетку на камин. По-моему, очень даже замечательно получилось, красивая. Алексей, скажите, пожалуйста, а почему вы обратились в нашу компанию «Константиновские кузницы» и как мы сработали? Ну, искал кузнеца, специально сделать такую фигурную решетку красивую. По-моему, получилось очень даже замечательно. Ну что ж, спасибо большое.